Какие документы об образовании должны быть у организационного психолога? Здесь очень многое зависит от того, что вы хотите от этого специалиста. Потому что если вы хотите, чтобы он просто следил за психологическим климатом, проводил опросы, какие-нибудь корректирующие мероприятия, то тогда вам подходит специалист просто с магистратурой по психологии. А если же вы хотите, чтобы этот человек еще и консультировал ваших сотрудников, еще, допустим, коучил собственника или топов, проводил страт-сессии, фасилитировал, то тогда, конечно же, берите человека с дополнительной переподготовкой, потому что после магистратуры выпускник не имеет права консультировать клиентов. Для того, чтобы консультировать, ему обязательно нужно закончить переподготовку по практической психологии.